под клювом Бахтина. Я совершенно бесчувственна. Я регистратор, приклеенный к лобовому стеклу. Нет, регистратор, как масочный вырост на лбу. Этот роскошный клюв ворона или пеликана, крепкий, как сталь, и бескорыстно кормящий кровью своею младенцев своих бросить, а камни разбить бесчувственному не жалко. Другой наблюдатель успеет заснять и сохранить для меня. Он завершит меня, вставит в границы. Он пригласит меня на киносеанс, где покажут фильм, в котором только я буду главным героем, помещенным в пространстве и времени, аттестованной круглой печатью, подтверждающей несомненность моего бытия. Где-то когда-то я был, я была. В шизофреническом раздвоении не так уж и мало скрыто, ведь я это только под маской, под клювом Бахтина.